опять люди собрались, их тревожит то, что иностранные граждане, значит, занимаются перевозками пассажиров. Я вчера звонил президенту, объяснил, что в городе есть вот такая ситуация, люди собираются, их беспокоит вот такой-то вопрос. На что он мне ответил, что еще до момента, как люди стали собираться, об этой проблеме ему было известно. И 27 августа было дано поручение правительству внести изменения в законодательные акты, которые регулируют как раз выдачу этих лицензий. Президент, значит, да, поручение вам дал, и до 10 ноября, по-моему, насколько мне известно. Да. Возможно, это будет еще быстрее принято. Да, значит, я подробности не знал, с чем связано собрание людей. Вот сегодня услышал, честно вам скажу, я вчера о том, что люди собирались, не знал. Сегодня узнал, значит, принес специально документы для того, чтобы вам показать, как дело обстоит. Вот 27 августа было совещание, президент его проводил, дал ряд поручений кабинету министров, специально взял с собой, я свои выделил. Здесь, значит, звучит до 10 ноября представить предложение по изменению законодательства о лицензировании перевозок, чтобы в такси водителями могли работать граждане Абхазии, то есть это запрет для иностранных граждан. Это поручение, которое давал президент. В развитии, для того, чтобы проконтролировать это все, премьер-министр издает свое распоряжение. Здесь еще больше сужает сроки. Мне премьер-министр дал поручение до 10 октября, чтобы проект о внесении изменений был уже представлен ему. С 27 августа мои люди, хотя я в это время в Сирии находился, сразу дали поручение. Наши сотрудники уже занимаются, у нас почти готов проект, там надо внести изменения в закон, внести изменения в постановление. Мы эту работу почти закончили. На следующей неделе мы уже отправляем этот документ. Не буду вас грузить подробностями техническими. Пока он пройдет согласование по органам и все остальное, вот поручение премьер-министра до 10 октября этот документ уже будет у премьер-министра. И там будут все эти изменения расписаны. Если это будет одобрено, значит эти изменения вступят в силу. То есть наша просьба удовлетворена. Ваша просьба удовлетворена. Огромное вам спасибо. Один остается вопрос технический. Вы завтра с ним встретитесь и обсудите, как этот механизм отработаете, чтобы в городе коллапса не было, чтобы люди без такси не Все, остались. без проблем. Огромная вам благодарность. Извините за беспокойство. Мы довольны вашим визитом. Не надо Никаких эксцессов, ничего не будет. 5 человек мы, технически тихо, поговорите. спокойно мы Сейчас, поедем, если, сядем, допустим, поговорим. я думаю, что если он там 2-3 дня вас попросит, пока он это все делает, я тоже не проблема. Ну, это мы уже будем общим. Да, но вы, самое главное, вы ему да. тоже расскажите, как вы Все. видите это, чтобы у него работа не Все, встала. без проблем. Хорошо? Огромная вам благодарность от нашего всего коллектива, от всех ребят. Провел переговоры с руководителем организации, в которой все эти люди работают. Пришли к компромиссу, есть понимание со стороны руководителя компании. Завтра в 10 утра он ждет делегацию из 5 человек. Завтра утром он включит им всем программы, они могут далее приступить к работе. У него была такая просьба, дабы не попасть в какой-то коллапс, когда в городе невозможно будет вызвать такси. Он хочет технические вопросы обсудить с водителями, выработать единый механизм работы и, в принципе, далее следовать тем нашим договоренностям, которые были сегодня достигнуты. Рассказал о наших переговорах собравшимся людям, всех результат устроил, сегодня все расходятся, завтра впятером они будут встречаться с руководителем, как говорил ранее, выработать механизм дальнейшей работы.